наша цель – это участие в фестивале любительских и народных театров «Флинт Трамплин». Это уникальный такой фестиваль. Он и носит имя Фаины Раневской. Если вы видели афишу нашей лысой певицы Эжена Ионеско, это классик театра абсурда. Сперва очень трудно было учить роль, потому что все-таки эта пьеса Жанны Ионеско, она абсурдная. И моя там долгая речь идет, монолог, лишенный, можно сказать, смысла. Кажется бессмысленным, но оно как-то между строк все читаемо, то есть там вот на чувствах. Наш спектакль, он живой, он каждый раз меняется, его невозможно повторить точно так же, как ты играл в прошлый раз. Каждый раз это получается новая вещь. Одного я не могу понять. Почему вот в графе гражданских состояний всегда указывается возраст усопших, а возраст новорожденных никогда? Это абсурд. Я об этом никогда не думала. В этом спектакле я играю время. У меня костюм английского зайца, который мешает, наверное, этим людям. Во-первых, когда выбрали лысую певицу, у меня сразу возник образ человека-часов, который, ну, как бы людям указывает: пора, уже время. 7 артистов, да? Среди них Эдик Васильев, которому 14 лет, но вот он играет одну из главных ролей – кролика. А остальные 6 – это все взрослые, состоявшиеся в семейном, в профессиональном плане. 30 лет назад, как они закончили у меня, выпустились из театральной студии «Синяя птица». Они попросили: давайте вместе снова покажем, создадим спектакль и снова покажем на зрителя. Как-то, не знаю, мы собрались одинаковые в том плане, что у нас вот этот дух авантюризма есть у всех. И сказали: Ольга Никитична, ну придумайте что-нибудь, вот предложите какую-нибудь пьесу. Я исполняю миссис Мартин. Это такая особа, но я долго не могла ее понять. Ну как-то театр абсурда ищет, наверное, любовь какую-то, вот, и не понимает, что она рядом. С мужем, когда вот они встречаются, 2-я сцена, да, и вот они друг друга не узнают, пытаются там знакомиться заново, вот этот вот их абсурдный диалог идет, вот, и у нее искорка это есть. Потом, как только узнает, что это муж, все, она гаснет. Нет никакого сомнения, что мы уже виделись прежде. И вы моя собственная жена. Забудем все то, чего между нами не было. Элизабет, я вновь тебя обрел. Дональд, это ты, дарлинг. Само по себе это событие, конечно, невероятное, о котором даже невозможно было представить, невозможно было бы мечтать о том, что через 30 лет можно собраться. В сентябре 2020 года мы начали репетиции, и поскольку я в другом городе и в другом часовом поясе, то у нас не оставалось никакой альтернативы, как заниматься по такой программе, как Zoom. Тот результат, который мы получили, это просто фантастичный результат, это просто фантастика, это замечательно все. Элизабет и Дональд сейчас так счастливы, что, конечно, не слышат меня. А я открою вам один секрет. Элизабет не Элизабет, а Дональд не Дональд. И вот вам доказательства. Немного профессия актера в чем-то близка и профессии преподавателя, потому что я преподаю, у меня тоже есть аудитория, я тоже перед ними, как на сцене, да, своим студентам рассказываю
азы профессии. У меня роль Мэри. Пьеса принадлежит школе театра абсурда. И роль у Мэри тоже такая достаточно интересная. Мэри персонаж такой, скажем, в чем-то мне даже близок. Она потому что творческая, она сочиняет поэмы. Кто же тогда истинный? Дональд! Кому нужна вся эта путаница? Я не знаю. И не будем пытаться узнать. Пусть все остается как есть. А мое настоящее имя. Самое главное, чтобы вера в то, что ты делаешь. Потому что режиссер, конечно, главный фарватер, идею, сверхзадачу определяет. И чтобы артисты, исполнители, которые будут превращать это все в реальность, верили в то, что они делают. Звонят. Я не пойду больше открывать. Ну, там же кто-то есть. Первый раз никого не было. Второй раз никого не было. Почему ты считаешь, что на сей раз там кто-то есть? Потому что позвонили. Это еще не доказательство. Мы сами только что убедились. Почему? Потому что... Если звонят в дверь, это означает, что там кто-то есть и звонит в дверь, чтобы ему открыли. Слушай, если ты такой умный, иди и сам смотри. И пойду. How do you do? Это капитан пожарной команды. Добрый вечер, дамы и господа. Добрый вечер. Капитан пожарной команды, брандмайор, он ищет любовь. Стоит долго, подслушивает, потом все-таки его приглашают в дом, но они начинают над ним смеяться, и он уже понимает, что над ним идет стёб, и начинает злиться уже, такая многоходовая такая роль от милого до злобного, такая интересная. А у вас тут ничего не горит? Ой, а чего это вы нас спрашиваете про это? А потому как у меня приказ тушить все пожары в городе. Все! Нет, ну я, конечно, могу пойти посмотреть. Вы хотите, чтобы я... Ничего нет. Ничем не пахнет. Дела довольно-таки плохи. Да уж как плохи. Ничего нигде не горит. Прибыли-то никакой. Мы живем, говорим, существуем, а сами не слышим тех, которые рядом с нами. Каждый свою точку зрения высказывает и считает, что он прав. И эта пьеса как-то на душу легла всем исполнителям. И жюри, когда оценивало нас, прямо в комментарии написано «точное попадание в роль». Мне это очень понравилось. Вообще они хорошо отозвались о нашем спектакле. Критериев на самом деле очень много. В первую очередь это художественная целостность произведения. Второе – это речь, пластика, донесение идеи. Якутия была на грани между вторым и первым местом отборочного тура. Да, но мы всегда трактуем решение жюри в пользу конкурсанта. Поэтому им дали первое место и возможность участвовать в финале. И сегодня, что меня поразило, это то, что они уверенно взяли первое место, и у жюри вообще даже не было споров по этому поводу. Они вышли, сыграли, и жюри сказало «да». Лауреат первой степени, любительский театр «Синяя птица», Россия, Якутск.
Потрясающий спектакль, потрясающая игра, особое осмысление пьесы, которую мы увидели. Вообще, нужно сказать, что Якутск нас радует то фильмами, то спектаклями, то вот театральными представлениями. Браво! Ну и семейка. Лучше журавль в небе, чем комок в горле. Лучше рай в шалаше, чем сарай в гараже. Это же вообще-то абсурд, что мы вот оказались вот прямо в Москве, а было-то 300 человек вообще. Из них мы попали в 35 награждаемых людей. Да, никто не ожидал, что так будет. Мы сами до сих пор в шоке. Когда мы прошлым летом встретились, и мы как бы и не помышляли, что через год мы окажемся на такой исторической сцене, как здесь в Москонцерте. Для нас сразу взять первой степени приз, это, я считаю, это хорошо. Учитывая то, что мы репетировали по Зуму, живых репетиций у нас было не так много, но было то желание быть вместе. Это просто счастье. То есть мы получили диплом первой степени, и это наилучший результат, к которому только можно было рассчитывать и мечтать.